Доброе утро, друзья! На сегодня планы, не знаю, насколько грандиозные. Я хочу здесь прибраться и начать делать диплом, монтировать видосы и всякая фигня. То, что я хочу сделать каждый день. Насчет уборки я сделать ее хочу, потому что мне больше нравится, когда все чисто, и тогда проще начинать работу. А когда дома не прибрано, все вокруг отвлекает. Так что погнали, быстренький вам таймлапс, как я здесь убираюсь. На счет раз, два, три. Раз, два, три. Ну вот, собственно, и закончилась приборка. Теперь пришло время почистить ноут от всяких ненужных программ, чтобы он нормально работал и можно было делать все, что мне нужно. В итоге вся моя чистка привела к тому, что я освободил всего лишь 52 гига из 686 доступных. Все потому, что влоги и всякие видосы занимают капец как много места, и я думаю, что скоро мне уже понадобится отдельный винчестер под все это дело. Я вот уже как-то вам рассказывал про Бена Брауна, и он выпустил супер клевое и полезное видео для всех, кто занимается влогингом или просто снимает какие-то видео, монтирует, постоянно делает что-то для ютуба. Он выложил туториал о том, как он монтирует в программе Premiere Pro, которой я пользуюсь, свои влоги. И это очень полезная хрень, реально. И из этого видоса вы можете узнать кучу всяких нужных и полезных штук, которые пригодятся в плане ускорения монтажа. Лично я для себя подчеркнул несколько новых. Где-нибудь тут будет ссылка, и вот здесь в своем видосе он все рассказывает, как и что он делает. И вот вы сейчас не поверите, куда я отправляюсь снова я куда? На дачу мы едем. Ребята захотели поехать на дачу, почему бы и нет, я не против. Тем более весь день сегодня просидел за монтажом всякой фигни и немного устал. Единственное, что мне напрягает, то что там нет интернета, и поэтому я не знаю, удастся мне сегодня выложить выпуск или нет. Хотя к тому моменту, когда вы посмотрите этот влог, он уже точно будет в сети, так что можете не переживать, я не умер. Ну, в прямом смысле. В переносном это еще под вопросом. Че, у вас лето, что ли? Че, все в шортах? Днем, потому что ничего не планировалось. Что ты делаешь? Решаю вопросы. Какие? Х в квадрате плюс 3х минус 5 сколько будет? Реши мне уравнение, раз ты можешь решать вопросы. Вопросы, а не уравнения. Так надо пацанов уравнять просто. Первого икса и второго икса. Ну вот и все, я забыл все снять, и уже вечер другого дня, поэтому я возвращаюсь домой. Как вам такая шутка? Ладно, я шучу. Просто нужно взять зарядку для Кирюхи. А вот и зарядка. Мудрость вечера в моей кофте. Делайте влоги заранее. Я сделал. Что дальше? Молодец. Я думал, это инструкция. Какое следующее действие? Идти развлекаться с друзьями. А где друзья-то? Ну не знаю, пока у тебя только развлекаться. Мы снова в магаз пошли. Я, кстати, кепку снял, потому что мои волосы уложились. Нужно купить еды и... Кек. 2 коржика, пельмени, сок. А самое главное, каша. У пацанов почти такой же набор, только у них все это, кроме коржиков, заменено на пиво. Ну, нет. У Кирюхи нет, потому что он не пьет. Куда мы приехали? На трэп-хату. Тут кроме тебя все пьют. Как тебе удается держаться? Мы болеем с Ваней. Мы любимые сапоги здесь. А у тебя есть антикомарийная какая-нибудь штука? Да, кроме твоего пердежа. Хотя, наверное, он работает в другую сторону. Димон на 1/3 Black Star. Посмотрите только на эти лосины, господи. А там еще внутри модный хипстерский свитер. И вот сейчас вы увидите, что мне приходится сделать для того, чтобы выложить влог в такой глуши. Тут очень плохо ловит сети и приходится лезть вот на этот вот столб. Они меня не заветили. Фух, ну наконец-то все. У меня минут 20, наверное, на это ушло, на все дело. Раз, два, три.
Времени без 15:02, и мы решили прыгать через бочку с огнем. Страшно. Красава, чё, вообще же изи. Так-то изи, я просто ногу с этой стороны оставил. Ваня, слово дня. Гусь. Это такой серый бабуси. Димон, завершающее слово дня сегодня говоришь ты. Комары. Такие мелкие придурки, которые сосут из тебя все, что только могут. И вот, друзья, на этом влог завершен. Всем спасибо. Времени без 10 минут 3 часа, и уже очень светло, и комаров здесь просто куча. Мы скоро пойдем спать. На этом влог завершен. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на этот канал. Увидимся завтра. Пока.